Сегодня я снимаю очередной выпуск по механизмам в Minecraft 1.5.2. И сегодня я вам покажу вот такой вот механизм камин. Он очень компактный. Давайте построим тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Что тут лучше поставить? Полублок. Так, полублок. Вот этот полублок. Так. Итак, давайте приступим к его постройке. Для этого нам понадобится любой блок. Я возьму, давайте, другой цвет, а то у меня слишком много кирпича. Так, давайте возьмем мы... кстати, по повторному нажатию он выключается. Я просто сломал тут систему, когда это тикало. Потикало немножко. Вот, еще. Вот, смотрите. Опа. Раз. Все, теперь это... Оп, и все сбилось. Отлично. Для этого нам понадобятся любые блоки. Я возьму, например, давайте даже кварц. Я теперь буду из кварца строить. И кирпичи уже достали. Так, не надо. И это тоже не надо. Так. Теперь нам понадобится железные прутья. Так, липкий поршень, датчик, огниво, 2 штуки. У меня пока одно можно. Если кто знает, то можно делать вещи в креативе при помощи колесика. Вот, например, колесико. Оп, идет оно. Оп, оп, оп. Все, идет. Оставим. Пускай останется. Так, давайте пропишем прям 100. И включим просто день, чтобы не мешало ничего. Все. Так, давайте построим все-таки камин. Так, здесь мы ставим датчики. Здесь мы прокапываем яму 3 блока. Здесь ставим повторители. Тут мы берем еще адский кирпич. Здесь можно даже без прутьев обойтись. Я просто для прутьев, чтобы было, чтобы мы туда не запрыгнули. Хотя мы и так туда не упадем, потому что тут будет мешать. Хотя давайте попробуем без прутьев. Что будет без прутьев? Отлично. Так, ничего не работает. Так, здесь мы кладем не раздатчики, в раздатчике огниво. Берем красную пыль и факел еще. Итак, при помощи шифта мы кладем сюда, ставим сюда 3 кусочка редстоуна и ставим сюда поршень. В красный факел. И смотрим. Опа. Да, мы не можем поджечь, даже вот смотрите, выйдет из геймода 0. Мы даже никак не подожжемся, потому что можно даже так, без этого. Это вообще какая-то хрень. Вот это красивее получилось. Так, с вами был Круша Гриер. Кстати, вот тоже повторное нажатие он сбивается. Тут вот огниво тратится. Но огниво, как вы знаете, оно очень долго тратится. Так, давайте всем. С вами был Круша Гриер. Подписывайтесь на каналы, ставьте лайки, оставляйте хорошие комментарии. Всем пока!